Сентябрь. Месяц, сентябрь. Пора пестрых листьев. Листья летят, кружатся, падают, скачут, устилают землю и воду таким пестрым ковром, что в глазах рябит и кружится голова. По всему лесу шорохи, шелесты, шепоты. Все перекрашивается. Березы и клены в желтое, рябины и осины в алые, и стоит весь лес, как сказочная жар-птица, и золото, и пурпур, и бронза, и малахит. Хорошо в осеннем лесу. Хорошо идти по лесной тропинке. Хорошо находить грибы. Хорошо просто смотреть и слушать. Шуршат опавшие листья под ногами, попискивают синицы в ветвях, а над головой под самыми облаками летят на юг журавли. И прощальные голоса их громко звучат над ярким и пестрым месяцем сентябрем.